О Пресвятая Дева, Мати Господа, Царица небесей и земли, вонми многоболезненному воздыханию душ наших, призри с высоты святые Твоия на нас с верою и любовью поклоняющихся пречистому образу Твоему. Себу грехми погружаеми и скорбми обуреваеми, взирающи на Твой образ, яко живей тесущий с нами, приносим смиренное моление наше. Не имы мы бо ни иные помощи, ни иного предстательства, ни утешения, токмо Тебе, о Мати всех скорбящих и обремененных. Помози нам немощным, утоли скорбь нашу, настави на путь правый нас заблуждающих, уврачуй болезненные сердца наши и спаси безнадежных. Даруй нам прочее время живота нашего в мире и тишине проводите, подождь христианскую кончину, и на страшном суде Сына Твоего явися нам милосердная предстательница, да всегда поем, величаем и славим Тя, яко благую заступницу рода христианского, со всеми угодившими Богу. Аминь.